переходить. Фу. Ребята, поперло. Как говорится, нам Эхо тут такое. Короче, шифер раскидали. Мелочевочка там чуть-чуть есть. Но прям цепляем вот этот шевеллер. Он не лезет толщиной сантиметров 10. Ой, шириной, наверное, пятнашечку. Толщиной сантиметров 10. Цепи к нему, походу, не могли поднять. Начинаем этот угол копать, и выкидывается рессора в сборе вся просто, я не знаю. Огромная рессора, бля. Хамуха. Да, она ломаная. Да нет, она целая. Просто целая рессора. Она 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 листов. То есть вот он, моя лапа 45-46 размера. Где-то она прям метр с лишним получается. По весу я не знаю. Там, наверное, килограмм 40 она весит. Сейчас будем грузить и продолжать. Шифер покидали, и то не весь еще. Угол здания всего лишь. Вот где копать. Где копать? Вопрос. Где копать? За углами. Где никто не видит. О, кстати, подъезжал управляющий, подходил, я спрашивал. Те железные здания собираются продавать на металлолом. Говорит, это. Спросил, мы не мародерим, ничего, так вот. С лопатой, без бензореза. Да вообще, говорит, не вопрос, копайте сколько хотите, нам эти железки в земле не нужны. Ладно, сейчас будем продолжать. Вот. Еще 5 минут работы. И целый швеллер. Приличный, килограмм на 30, на 25. Наверное, все-таки... Да не, килограмм 20-25. Ну и стрижка только начата. Ну а так с виду помойка. Мы живем на помойке, получается. Бомжи, блин. Ну вот, ребята, откопали мы калитку. Это калитка оказалась. Ну, попутно подзабили машину уже килограмм на 150 больше, наверное. Ну и вот она. Больше 100 кило. Большие профиля, уголок. Наверное, сейчас будем пилить ее на 3 части вдоль, чтобы была где-то метр, полтора. Может даже надо сейчас машину померить ширину, чтобы можно было, наверное, на 2 части ее фигануть и погрузить. Там уже пригрузились изрядно. И, наверное, на этом мы сегодня закончим. Время-то уже 12 ровно. Приехали мы в 7. Да, где-то в 7-5 часов уже тут. Вот такой тут свал приличный. Кстати, не один, вон там он еще есть. Все вдоль забора можно копать. Металлоискатель плохо в этом берет сейчас. Летят колодки, болты. Но думаю, тут еще есть что порыть. Но не сегодня. Так что так. Продолжаем. Это было жестоко просто, блин. Полотна, кстати, не подвели шведские. Даже одно не затупилось. Вот кардан распилили. Ни одно не затупило. Почему ни одно не затупилось? Мы одно использовали. 2 новых так и остались. Кардан, короче, перепилили. Вот этот вот. Решетку, углы. Арматуры несколько. И полотно нормальное до сих пор. Пилит, конечно, ну, на 14 зубов
там ТП 14 ТП и 24 бывает. 14 зубов на дюйм, блин, ну жестковато. Снимает как рубанок стружку, но, блин, руки устают просто. Лучше стандартно 24-ю брать, где зубья поменьше. Вот что сейчас получилось. Это сейчас две части уже лежат. Сейчас ее доломаем там по сантиметру. И одну часть уже отгрузили. Унесли. То есть померил, чтобы машину в салон запихнуть. И получается, что в хэтчбэк пихаем сейчас. На задние подголовники, блин, водительских сидений. Вот это еще подогнуть как-то сейчас. Будем думать. Будет вместо козырька над головами, а то висеть. Ну, в принципе-то, ну что, пока все. Сейчас будем грузиться, потом снимем, посмотрим. Там, судя по машине, она уже присела так больше 200 кило. Там, может быть, даже килограмм 250 уже. И тут, наверное, килограмм 50. Ну, 300 должно получиться. Ну что, ребят, на сегодня коп закончен. Сколько смогли, столько нарыли. Вообще, сюда я планировал приехать только кардан тут распилить, если мы его вытащим. И решетку вот эту вот, которую снимал, я ее цепанул, я видел, что она метра 3 на 2,5. То есть вопросы, конечно, были, распилю ли я ее или нет. Вчера поехали, взяли 3 полотна, пришли они как раз вовремя. Ну и надеялся на попутку. Ну, попутку, как видели, была амортизаторы. Кстати, я там не все снял. Там еще был и диск от легковушки. Ну, обычный колесный диск. Колодки от грузовых, от легковых. Короче, тут по мелочи. Не так, как обычно, когда мы мелочью копаем. Я не знаю, что выгоднее копать. Мелочью копать и ходить по полю. Или вот так вот тут просто ушатываться. По итогу я могу сказать, что по времени, когда ты ходишь и копаешь железки, у которых средняя масса там 200-300 грамм, и ты за 7 часов тоже накопаешь буквально 200-250 килограмм. Или вот за 7 часов также, ну просто выматываясь, там, выкапывая там все, то есть там выковыривая эти рессоры, там, перебирая шифер, который там в одну кучу перекидаешь, в другую кучу перекидаешь, там, третья куча, четвертая куча, и потом еще там, грубо говоря, почти до колена вырыть, чтобы выкопать. Ну, вон покрышка, куча намного выше. Чтобы выкопать эту фигню, вон даже не оторвали ленту от нее, бросили уже. Ну а так, сейчас пойдем посмотрим, как загрузились. Это, конечно, тоже амба. Грузится, грузится. Грузится у нас тут. Прям до чердака, блин. Диски. Решетку эту пилили, распилили. И доверху, блин. Кувалда там все у нас. Так, ладно. Запираем. И... Оксана? Ну и, короче, тут торчат у нас еще. Она не любит у меня сниматься. Ну-ка, нагнись немножко. Как у нас тут торчат карданы до кучи. И над крышей железо. Ладно, ехать 30-очку всего. Сейчас до металлоприемки подъедем. Машинка подсела. Благо тут до асфальта, вот он асфальт. Поедем сдаваться. А там увидим, сколько вышло. Ну вот, сдались. Второй раз прям попадаем. Вот рекорд предыдущий не побит у нас получается.
У нас не 320 разве было? Нет, тонны 440 он взвесил, а пустой я сколько весил? 1130, ты же сам сказал. Ну, правильно я сказал? Ну, ты же на весы смотрела. Да, 1130. Ну, потому что у нас чуть больше полбака, и плюс кувалда валяется. У меня машина пустая, получается тонна 110, когда я в ней сижу на весах, тонна 120, если полбака вот так вот плавает, тонна 130, если чуть больше полбака там на одно деление. Сегодня по 22 рубля, нам посчитали по 22.30, он говорит, нам разрешили своим прибавлять, которые постоянно клиенты, тут потому что 3 точки, вот Хер они знает. прям друг напротив У меня дружки. так и получается 6290. Хватит ругаться-то. И, ну, у тебя 6200 получается. Ну, Вова сказал на 30 копеек больше, и в результате у нас получилось 6900. 6450 на руки. У тебя 6, так если без, 6. без 9%, 6900 получается. 6900 минус 9%. 310 килограмм. Да. 22,3. Нет. 310 минус 9%, потому что капонина, за капонину они не 6, а 9% берут. Ну я от суммы 9% читаю. Зачем от суммы? С килограммов вычитается. Это разные у тебя будут цифры. Короче, Ну, 282 рубля всего-то вычитаю. 6900. 6900 минус 300. Ну да, 6600. А я считаю, блин, проценты всегда от этого. Значит, совсем Ладно. другое всё. Ну, ладно. день сегодня был прожит не зря. Можно купить арбуз детям в любом случае. Хотят же арбуз. Ты хочешь арбуз? Я не хочу арбуз. Ну, это тяжело слишком. Давай шаурму. Не, шаурму не буду, в ней сока мало. Сока мало, да? Не напьешься. Не напьюсь. Сок. Завтра на двое суток надо, считать, на работу ехать. Получается. Попросили. Ну, Так вот и поехали. трудимся на 3 работах. Сутки, суток в день. Вечером приходишь домой, 1,5 суток не бываешь, а потом едешь еще металл копать. И вот так по кругу отдыхаешь. Ну, металл-то ты когда копаешь, ты отдыхаешь душой. Нет, физически ты устаешь, но зато психологически кузнечики, птички поют, людей нет. Да, грязь. Природа, Грязь. жара, красота. О, сыпется аж. Пока свисало над нами-то. А так, в принципе, всегда можно заработать денег. Если человек хочет заработать денег, ну да, кризис сейчас получается. Денег у народа нет. В принципе, деревянный-то он и так обесценился, считаю, вдвое за год. Ну, приходится как-то выкручиваться. Так что так, ладно, до новых встреч, увидимся. Пока. Бай-бай.